Привіт, мене звати Астамур і сьогодні я вам хочу представити нове телевізійне шоу, яке називається Обличчя України. Що ми нас знаємо про тих людей, які створюють обличчя України таким, яким воно є? Хто ці люди насправді? Почнемо ми з музики. Представляю вам групу співпроект Тарас, мені 29 років. Я работаю видеодизайнером, а еще у меня есть вторая группа, называется она «Спецпроект». Это рок-группа, я в ней занимаюсь музыкой, непрофессионально. Меня зовут Лена, мне 23 года, я учусь на телережиссера, заканчиваю уже. Группа пришла два года назад, и на музыкальных инструментах меня играть никто не учил. Меня зовут Денис. Я менеджер по продажам. Вот уже 10 лет моим хобби является музыка. Профессионально нигде не учился. В учебное заведение никого музыкального не заканчивал. смучился. сам. Меня зовут Саша. Я играю на клавишах в группе «Спецпроект». Я не, не профессиональный музыкант, музыкального образования у меня нету. Но музыкой я занимался всегда, сколько себя помню. Всем доброго времени суток. Меня зовут Андрей, мне 30 лет. По основной профессии я работаю в банке. Мое пожизненное хобби – это музыка. 97 -го года я играю в группе с Тарасом. Вообще музыка занимает шестые лет. Меня зовут Маша, мне 21 год. Я учусь в Институте экранных искусств. Я не профессиональный музыкант. Я пришла в эту группу полтора года назад, и я играю на перкуссии. В каком стиле вы спеваете? В основном это постпанк. Систем сегодня? Ну, мы пытаемся привносить в эту группу не только постпанк, а какие-то разные всякие народные мотивы. Да, на самом деле мы играем. Двиги, <связь> двиги, <связь> двиги, <связь> двиги. <связь> <связь> В ну, основном пишу, да, это я э, пишу музыку, пишу стихи, э, записываю это все, ну, как бы в черном варианте, приношу вот сюда на базу, и мы это все дорабатываем вместе, вносим джик диг и, да, и, и что-то. Когда мы не знаем, что нам петь, мы танцуем. Или играем на бубнах. занимая группу в вашем жизни. Я так разумею, что это ваша не основная профессия, так? Конечно же, мы на этом не зарабатываем денег, это не основная профессия, но это второе все-таки место в жизни после работы. Работа почему-то имеет первое место, потому что она все-таки приносит нам доход хоть какой-то, благодаря которому мы приходим и играем покупаем себе инструменты, струны, расходные материалы. Здесь мы больше реализовываем свои какие-то не раскрывшиеся потенциалы на работе, на учебе. А, вот. а что все поединать, чтобы музыка вам все давала? ты что вас должно быть? ты что вы хотите? Безусловно, так хочет любая группа, любая группа, которая что-то уже начала делать. То есть, сидя просто на диване и ничего не делая, но усердно, хотя какую-то группу и чего-нибудь написать, ничего не получится. В любом случае нужно встать, нужно обуться, одеться, пойти на репетицию и начинать что-то черкать, кому-то звонить, кому-то надоедать. Ну, Но мне... в любом случае, что, что тебе кажется? Э, да, мне кажется, что главное очень хотеть и хотя бы начать что-то делать. То есть свое намерение. Хотя бы начать. Так куда-то пойти, кого-то... Yeah. Я, думала, я думаю, что если бы кто-нибудь сказал там три года назад мне или Маше, что вот вы будете петь в группе, Нет. никто бы никогда Нет. в это не поверил, сказали, это глупость, мы вообще не поем, и вообще при чем тут это все. И на инструментах не играем. Да. да. Какой аккордеон? слов для людей еще хочет начинать? Вот что? Вот что хочу встать, что кому-то пойти, что купить себе гитару? Я Встань и иди. Ну правда. Ну куды, к своей мечте иди. Что ты хочешь? Хочешь петь? Ну, имей наглость, иди пой. Закінчилася наша перша спроба. Сподіваюся, вам сподобалося. Чекаємо на ваші пропозиції, ідеї щодо покращення даної передачі. Вы можете их насилати за адрес, который вы видите на экране, або оставить на форуме Телеакадемии. На все доброе. До побачення.